В небольшом дачном домике под Саратовом площадью приблизительно около 40 квадратных метров вместе с мансардным этажом установили печь-камин Fireway Дача 2. Это чугунная печка мощностью в 12 киловатт и весом в 176 килограмм, точная копия импортной печи Лава Гуча. Данная печь может приятно удивить вас своей ценовой политикой. А наличие двух варочных поверхностей на верхней крышке печи обеспечит вам приятное времяпрепровождение в дачном домике или загородном доме. На печке имеется множество различных регулировок, включая систему чистое стекло, а также регулировка дожигателей и работа самой печи через колосниковую решетку. Печь прекрасно работает в режиме длительного горения и способна подарить вам незабываемое ощущение магии огня.